Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых. И не кружила бы лыжня возле снежной бабы. Лед на речке б не замерз, кабы. Лед на речке не замерз, кабы. С добрым утром, мир, посмотри, как хорош мир, в котором ты живешь. У нас снег идет уже сутки. Метель. Не метель, снег. Снегопад. Вороны летают. С утреца уже куда-то полетели на какой-то на ЗАГС собрание. О, кружатся. Над этой, как она называется, сотовой вышкой. И там где-то орут. Вот такие снегопады, снегоходы, снегоезды. Снегоходы. Елки стоят в снегу, красивые. Небо такое утреннее, голубое. О, вы куда полетели, вороны? Ничего себе, сколько их много. Что-то же говорят. Закрытое собрание. Собрание. У них что, свадьба? Воронья свадьба. С добрым утром, мир. Хорошего тебе дня. И отличного тебе настроения. Что они там делают? Что вы делаете-то, алло? Вороны!